다섯 번째 강의는 구원받은 자의 축복입니다. Recording in Пят- progress. Пятая лекция благословение получившего спасение. 고린도전서 человек. 2장 10절로 12절 말씀입니다. Слово Божье, 1 Коринфянам 2 глава, с 10 по 12 стих. 오직 하나님이 성령으로 이것을 우리에게 보이셨으니 성령은 모든 것 곧 하나님의 깊은 것까지도 통달하시느니라. 사람의 일을 사람 속에 있는 영 외에 누가 알리요. 이와 같이 하나님의 일도 하나님의 영 외에는 아무도 알지 못하느니라. 우리가 세상의 영을 받지 아니하고 오직 하나님으로부터 온 영을 받았으니 이는 우리로 하여금 하나님께서 우리에게 은혜로 주신 것들을 알게 하려 하심이라. А нам Бог открыл это Духом Своим, ибо Дух все проницает в глубины Божией. Ибо кто из человеков знает, что в человеке, кроме Духа человеческого, живущего в нем? Так и Божьего никто не знает, кроме Духа Божия. Но мы приняли не Духа мира сего, а Духа от Бога, дабы знать дарованное нам от Бога. 우리 들숨 날숨 멈숨하면서 기도하는 거 먼저 해보고 말씀 나누도록 하겠습니다. Давайте с вами попробуем снова помолиться с глубоким дыханием, а потом уже я буду передавать слово. 제가 우리 렘넌트들 앞에서 예배 인도하기 전에 항상 이 기도를 합니다. Я всегда перед тем, как начать богослужение с ремнантами, молюсь с ними этой молитвой. 자, 우리 호흡을 하도록 하겠습니다. 날숨, Давайте выдох, 코로 마시세요. 들숨, вдох, 날숨, выдох, 들숨, вдох носом, 날숨, выдох ртом, 들숨, вдох носом, 멈숨. задержка дыхания. 편안하게 숨을 참으세요. Задержите дыхание. 날숨, Выдох, 들숨, вдох, 멈숨, задержка, 날숨. 예수님은 выдох. 나의 그리스도이십니다. Иисус есть мой Христос. 들숨. 성삼위 하나님의 вдох. 영으로 지금 충만케 해주세요. Бог, переполни меня Духом Триединого Бога. 멈숨. 지금 задержка. 복음 말씀이 들려지고 믿어지고 깨달아지는 은혜를 주세요. Дай мне благодать услышать, поверить и понять Твое Слово. 날숨. Выдох. 예수님은 나의 주인이십니다. 들숨. Иисус есть мой Господь. Вдох. 약속하신 성령의 충만함을 지금 허락해 주세요. Дай мне сейчас переполнение Духом Святым. 멈숨. 지금 하나님의 задержка. 말씀이 들려지고 믿어지고 깨달아지는 은혜를 주세요. Дай мне сейчас благодать услышать, поверить и понять Твое Слово. 날숨. Выдох, 들숨. вдох, 멈숨. задержка. 자, 이렇게 예배하기 전에 한 10번 정도 기도문을 넣어서 호흡하면서 기도하고 말씀을 나눕니다. Вот таким образом я перед тем, как начать богослужение с ремнантами, всегда молюсь 10 раз, такие повторяю 10 раз вот такой цикл дыхания, и каждый раз вкладываю какую-то молитву в это дыхание. 제가 렘넌트들에게 이제 그림을 그려가지고 각인시켜 주려고 그림을 그리는데 사람 그림을 많이 그립니다. Я всегда рисую какие-то рисунки для ремнантов, и часто я рисую человека. 우리 렘넌트들을 그리고 있습니다. Вот я рисую вот таких ремнантов. 지금 손으로 기도하고 있고요. Он молится, этот ремнант молится, 마음속에 예수님을 영접했습니다. и в сердце он принял Христа. 자, 구원받은 자의 축복이 너무너무 많은데 천국 보좌의 배경을 주셨습니다. Благословение спасенного человека очень много, но в первую очередь Господь дал нам благословение, поддержки, покровительства, значит, престола. 어떤 문제를 만나도 승리할 신분을 소유했습니다. И также мы имеем с вами статус победителя в любой ситуации. 우리는 세상 살릴 사명을 가지고 살아야 됩니다. И также мы с вами живем с миссией спасать этот мир. 마지막으로 우리는 사탄 이길 권세가 주어졌습니다. И в последнюю очередь Господь дал нам власть побеждать сатану. 제가 이 신분 권세 7가지를 짧게 요약해서 설명할 때 항상 이 그림을 그려서 렘넌트에게 전달합니다. Для того, чтобы вкратце передать всем благословение спасенного человека, я всегда ремнантам рисую такую картинку.
빌립보서 3장 20절에 천국 보좌의 배경입니다. Филиппийцам 3:20 говорится о благословении и покровительстве Небесного престола. 요한복음 1장 12절에 승리할 신분입니다. Иоанна 1:12 говорится о статусе победителя. 사도행전 1장 8절에 237 5천 종족 세상 살릴 사명입니다. Деяние 1:8 миссия спасать и евангелизировать мир. 누가복음 10장 19절에 사탄의 권세를 이길 권세가 우리에게 주어졌습니다. В Луки 10:19 сказано, что Бог нам дал власть побеждать сатану. 이거를 기도로 집중해서 누리는 겁니다. Вот этим благословением необходимо сосредоточенно наслаждаться в молитве. 이거 가지고 성경 말씀 정리하면서 우리 안에 편집시키는 겁니다. Вот эти благословения необходимо в нас запечатлевать с помощью Слова Божьего, с помощью стихов, подытоживая Слово Божье. 실제로 우리의 삶 속에 디자인시키는 겁니다. И также необходимо создавать дизайн в нашей жизни. 저는 지금도 이 신분 권세를 기도로 늘 누립니다. Вот я сейчас каждый день наслаждаюсь этим благословениями в молитве. 제가 처음에 예수님 믿었을 때 나왔던 메시지가 이 신분 권세 메시지였습니다. Только я поверила в Иисуса Христа, первое послание, которое я услышала, это послание о статусе и власти. 이제 이 신분 권세가 얼마큼 깊이 있게 메시지가 나왔냐? 7망대, 7여정, 7이정표라는 136가지의 메시지가 나왔습니다. Сам Щепюк месседжи. 136개, 7망대, 7여정, 7이정표를 합하면 Значит, сейчас уже Бог настолько много дал послания относительно нашей статуса и власти, что всего 136 посланий вышло относительно этой темы, и все эти послания наш пастор Рю объединил, подытожил всем башен, всем путешествий, всем указателей. 그래서 저는 우리 지금 교회 학교에서 7망대 메시지를 매주 전달했고요. 7여정 메시지를 성경 구절 찾아서 전달했고요. 지금 7이정표 메시지 이번 주간에는 마가다락방의 이정표 메시지 전달했습니다. Я в нашей церкви Ремонтом постоянно передаю послания на тему семи башен, семи путешествий. Сейчас уже перехожу, передаю на тему семи указателей. И вот в этой неделе передавала им слово относительно горницы Марка. 이걸 다 풀면은 136가지 메시지가 나옵니다. То есть 136 посланий было на тему 777. 언제 기회가 되면은 이 말씀 정리해서 전달하는 시간을 가졌으면 좋겠습니다. Хорошо было бы, конечно, вам передать все эти послания. 저는 이거를 777 기도를 들숨날숨 멈숨하면서 기도로 평상시에 잘 누립니다. Я каждый день наслаждаюсь вот этой молитвой 777 в молитве с дыханием. 아무래도 저는 메신저기 때문에 이 성경 말씀 편집을 많이 하는 편입니다. И так как я являюсь благовестником, посланником, передающим слово, поэтому я очень много подытоживаю слово. 그래서 내 삶 속에 디자인시켜 가고 있습니다. Я создаю дизайн в своей жизни. 자, 오늘 12절에 보니까 하나님이 은혜로 주신 것들을 우리에게 알게 하신다라고 말씀하십니다. В сегодняшнем слове, в 19 стихе сказано, что Бог дал нам понять, дарованное от Бога. 세 가지는 신분이고 네 가지는 권세죠. Значит, нам дано 3 статуса и 4 власти. 첫 번째 우리의 신분은 예수 믿는 순간 하나님의 자녀가 되었습니다. Во-первых, мы стали Божьими чадами, когда уверовали в Иисуса Христа. 이걸 다른 말로 말하면 성령이 우리 안에 내주하신 겁니다. Другими словами, Дух Святой пребывает внутри нас. 요한복음 1장 12절에 영접한 순간 하나님의 자녀된 신분 권세가 주어졌습니다. Как только мы приняли Иисуса Христа в свое сердце, нам сразу дана была власть быть чадами Божьими, и Иоанна 1:12. 그래서 5장 24절에 보면 사망에서 생명으로 옮겼다 했고요. Поэтому Иоанна 5:24 сказано, что мы перешли из смерти в жизнь. 6장 47절에는 영생을 주셨다라고 기록되어 있습니다. И также Иоанна 6:37 сказано, что мы обрели жизнь вечную. 10장 28절에는 영생을 주노니 멸망하지 않고 그 영생을 빼앗아갈 자가 없다라고 약속되어 있습니다. Иоанна 6:44 сказано. И также в Иоанна 10:28 сказано, что никто
не отлучит нас, не отнимет нас это спасение. 자, 로마서 8장 1절 2절에는 죄와 사망의 법에서 해방된 신분입니다. Римлянам 8:1-2 сказано, что мы получили освобождение от греха и смерти. 14절 17절을 자세히 읽어보셔야 됩니다. А вот Римлянам 8 глава с 14 по 17 стих необходимо прочитать. 14절 15절에 보면은 우리에게 양자의 영을 주셨다라고 기록되어 있습니다. В этом месте говорится о том, что нам дан дух усыновления. 그래서 양자의 영을 얻은 우리는 하나님을 아빠, 아버지라 부를 수 있는 신분이 주어졌습니다. И так как мы приняли дух усыновления, поэтому нам дан такой статус, когда мы можем взывать к Богу и называть Его Ава, Отче. 16절에 우리 안에 있는 성령이 우리가 하나님의 자녀인 것을 증언하고 있다라고 기록되어 있습니다. В 16 стихе сказано, что сей самый дух свидетельствует духу нашему, что мы дети Божьи. 17절에 보면은 하나님의 자녀가 되면 하나님이 주는 모든 축복을 상속받을 신분을 소유했다라고 기록되어 있습니다. В 17 стихе сказано, что если мы дети Божьи, то и наследники Божьи, и сонаследники же Христу. 하나님이 우리의 삼촌이 아니라 아빠입니다. А Бог не наш отчим, Он наш папа. Не дядя, папа. 갈라디아서 4장 6절에도 양자의 영을 주사 하나님을 아빠라고 부른다고 기록되어 있습니다. Галатам 4:6 также сказано, что Бог нам дал дух усыновления, который вопиющего 고린도전서 Ава Отче. 3장 16절에는 우리의 몸을 성전 삼고 성령께서 우리 안에 내주하신다라고 말씀하셨습니다. 1 Коринфянам 3:16 сказано, что Дух Святой пребывает внутри нас. 신명기 33장 29절에 우리는 구원받은 행복한 사람입니다. И также в Второзаконие 33:29 сказано, что мы являемся счастливыми людьми, которые получили спасение. 에레미야서 1장 5절에 보니까 복중에 짓기 전에 하나님이 우리를 구별하고 성별하셨다라고 기록하셨습니다. И также Иеремия 1:5 сказано, что еще прежде всего, прежде чем Бог образовал нас в чреве матери, Бог уже познал нас. 이사야 43장 1절에는 하나님이 지명하여 우리를 구원하셨다라고 약속되어 있습니다. И также Исайя 43:1 сказано, что Бог, значит, выкупил нас. 4절에는 우리를 가장 보배롭고 사랑하신다라고 약속되어 있습니다. И в 4 стихе сказано, что Господь ценит нас, потому что мы очень дороги в Его очах и многоценны. 하나님의 자녀가 됐다 말은 하나님이 우리 인생의 모든 것을 책임진다라는 뜻이죠. Если мы стали Божьими чадами, значит, Бог несет ответственность за нашу жизнь. 저는 예수 믿기 전에 저희 아버지를 쳐다보고 이렇게 상처를 많이 받고 우리 아버지는 너무 무능한 분이구나 이렇게 틀린 생각을 하고 살았습니다. До веры в Иисуса Христа я смотрела на своего отца и получала много ран, потому что я понимала, что мой отец очень бессильный человек, он ничем не может мне помочь. 복음을 깨닫고 나서 우리 아버지도 그리스도가 필요했던 분인데 복음을 몰라서 저러실 수밖에 없었구나 이해가 됐습니다. Но после того, как я получила благую весть, я поняла, что мой отец тоже нуждается во Христе, и так как у него не было Христа, поэтому ему пришлось жить таким образом. Я поняла своего отца. 근데 제가 예수 믿고 나서 제일 행복했던 건 뭐냐면 하나님이 나의 아빠가 되셨다라는 사실이었습니다. И больше всего, то, что больше всего приносило мне счастье после того, как я уверила в Иисуса Христа, это тот факт, что Бог стал моим отцом. 그 하나님은 창조주이십니다. Бог является Творцом. 어디든지 다 계십니다. Он пребывает везде. 못하시는 일이 없습니다. Нет того, что Он не может сделать. 무엇이든지 다 줄 수 있는 분이십니다. И Он может дать нам абсолютно все. 내가 그 하나님의 자녀가 되고 하나님을 아빠라고 부를 수 있는 관계가 회복됐다라는 게 너무 행복했습니다. Я очень была счастлива, потому что восстановила отношения с Богом, и теперь Бог стал моим отцом. 두 번째는 성령의 동행입니다. Во-вторых, Дух Святой пребывает вместе с нами. 우리 안에 있는 성령이 천국 가는 그날까지 우리의 삶을 인도해 가십니다. До Царства Небесного Дух Святой ведет нас. 요한복음 14장 16절로 17절에 보혜사 성령이 영원토록 함께 하신다고 약속하셨습니다.
Иоанна 14, 16, 17 сказано, что Бог обещал отправить Духа Святого, который будет нам утешителем. 사도행전 2장 4절에 보니까 그 성령은 우리의 삶 속에 실제로 역사하고 계십니다. Деяние 2.4 сказано, что этот Дух Святой реально действует в нашей жизни. 그래서 그 성령이 사도행전 14장 16장 죄송합니다. 요한복음 16장 26절로 27절에 하나님의 말씀을 가르치고 깨닫게 해주시고 참된 평안으로 우리를 인도해 가신다라고 약속하셨습니다. И также Бог обещал, что Дух Святой будет нас вести, будет нас учить, будет напоминать нам, как это сказано Иоанна 14 глава, с 26 по 27 стих. 그 성령은 우리와 영원히 함께 하십니다. Этот Дух Святой пребывает вечно вместе с нами, Матфея 28:20. 그 성령은 우리 안에서 진리를 깨닫도록 진리 가운데로 인도해 가신다라고 언약하셨습니다. И также Бог обещал, что этот Дух Святой будет нас вести к истине, как это сказано в Иоанна 16:13. 그래서 우리가 말씀을 따라 성령의 인도받는 게 너무너무 중요합니다. Поэтому для нас очень важно получать руководство Духа Святого по Слову. 사도행전 8장 29절에 보니까 에도피아 Деяния 내시를 8:29. 만나기 위해서 하나님이 빌립을 성령으로 이끌어 가셨다라고 기록되어 있습니다. Сказано о том, что Дух Святой сказал Филиппу, чтобы он подошел к Евнуху. 그 말은 성령께서 전도의 문을 열어가고 계신다는 겁니다. Это означает, что Дух Святой открывает двери для проповедования. 그 다음에 세 번째 신분이 뭐냐? 우리가 기도할 때 반드시 응답되어집니다. Далее, когда мы молимся с вами, мы непременно получаем ответы на молитву. 기도는 영적인 과학입니다. А молитва — это духовная наука. 그래서 실제로 성령이 역사하는 응답을 우리가 누리게 되죠. Мы с вами наслаждаемся тем, что реально Дух Святой действует в нашей жизни. 요한복음 14장 14절에 그리스도 이름으로 기도하면 하나님이 응답 주십니다. Иоанна 14:14, если будем молиться во имя Иисуса Христа, Бог будет отвечать нам. 요한복음 15장 7절에 보니까 정확한 언약을 붙잡고 기도할 때 언약대로 응답하십니다. Иоанна 5:15-7 сказано, что если мы будем держаться за конкретный завет, тогда по этому слову Бог будет отвечать нам. 요한복음 15장 16절에 보니까 우리를 구원하신 이유가 기도 응답 주시려고 구원하셨다라고 약속되어 있습니다. Иоанна 15:16 сказано, что Бог спас нас для того, чтобы дать нам ответы. 요한복음 16장 24절에는 예수 믿기 전에는 기도 안 했는데 지금부터 기도하면은 응답을 받아 기쁨을 누리게 된다라고 약속되어 있습니다. Далее Иоанна 16:24 сказано, что до веры в Иисуса Христа вы не молились, но теперь вы можете молиться во имя Мое, и я вам дам ответ. 마태복음 21장 22절에는 믿음을 가지고 기도할 때 믿음대로 응답되어진다 약속되어 있습니다. Даже Матфея 21:20 сказано, что если вы будете молиться, тогда по вашей вере я сделаю. 마가복음 11장 22절에 보면은 하나님을 믿으라 이렇게 기록되어 있습니다. Дальше Марка 11:22 сказано, верьте в Бога. 이 산을 들어 바다 가운데 던지라 하면은 하나님이 그렇게 행하실 거라 약속되어 있습니다. Бог обещал, что если вы скажете горе сей, поднимись и вернись в море, то Бог так сделает. 절대 불가능을 가능케 할 수 있는 그 하나님을 믿고 기도하라고 약속되어 있습니다. Бог сказал нам, чтобы мы верили в то, что для Бога нет ничего невозможного, и с такой верой молились. 하나님은 무에서 유를 창조하시는 절대자입니다. Бог является абсолютным Творцом, который сотворил Вселенную из ничего. 마태복음 16장 19절에 그리스도를 고백한 베드로에게 세 가지의 축복을 약속하시면서 천국 열쇠를 주신다라고 말씀하셨습니다. Матфея 16:19 Петру, который исповедовался Христу, Бог обещал дать 3 благословения. 정확한 언약을 붙잡고 기도하시면 됩니다. Нам необходимо только лишь держаться за точный завет и молиться. 하나님이 응답하시기 때문에 응답하실 것을 기대하면서 기다리시면 됩니다. Так как Бог непременно отвечает на наши молитвы, поэтому нужно просто ожидать Божьих ответов и молиться. 그러면 하나님이 정확한 시간표에 응답을 주십니다.
Бог непременно в точное расписание даст ответ. 네 번째가 우리가 누려야 될 그리스도 이름의 권세입니다. Четвертое, власть имени Иисуса Христа, которой мы с вами должны наслаждаться. 제가 처음에 예수 믿을 때 진짜 천사들이 동원될까 궁금했습니다. Вот я только поверила в Иисуса Христа, я сомневалась и думала, а реально ли Бог отправляет нам на помощь ангелов? 그래서 천사가 활동하는 내용의 성경 구절을 다 찾아서 읽었던 기억이 납니다. Поэтому я помню, как я нашла все места из Библии, где говорится о помощи ангелов, и зачитала все эти места. 그래서 실제로 성령이 역사하고 천사가 동원되어지면서 흑암이 꺾이는 것을 전도 현장에서 보게 해달라고 집중으로 기도하면서 현장에 들어갔습니다. И потом я уже начала молиться, чтобы Бог по-настоящему дал мне испытать действие Духа Святого на месте действия, действие того, что Бог отправляет на помощь ангелов. Просила, чтобы я могла испытать действие сокрушения темных сил на месте действия. И потом уже, так помолившись, я отправлялась на места действия. 성경에 믿음의 위인들이 가는 곳마다 기도하는 곳에 하늘 군대 천사들이 동원된다는 사실을 말씀으로 확인했습니다. Я нашла все места из Писания, где говорится о том, что библейские герои испытывали в своей жизни вот эту помощь ангелов, что в их жизни происходило действие сокрушения темных сил. 이 천사의 활동이 실제로 на의 삶 속에 이렇게 보여지고 느껴지도록 기도해서 현장에서 그걸 확인했습니다. Я молилась и просила Бога, чтобы Он мне тоже помог испытать действия ангелов на местах действия, и потом я это все испытала на самом деле на местах действия. 전도 현장 가면 확실히 보여집니다. Если вы отправитесь на место действия, то вы это увидите точно. 눈에 보이지 않는 실제적인 성령의 역사. Вы увидите действие невидимого Духа Святого. 그리고 현장에 실제로 역사하고 있는 악한 영들. И также действие невидимых темных сил. 하나님이 복음 전하는 전도자에게 진짜 하늘 군대를 동원하셔서 보호하고 전도문을 열어간다라는 것을 전도 현장에서 반드시 체험하셔야 됩니다. И также вы увидите, что Бог отправляет на помощь ангелов, благовестнику, защищает его и открывает двери для проповедования. 그래서 히브리서 1장 14절에 보니까 구원받을 후사들을 도우라고 하나님이 보낸 영이라고 기록되어 있습니다. Евреям 1:14 сказано, что ангелы — это служебные духи, которых посылают на служение для тех, которые имеют наследовать спасение. 구원받은 하나님의 자녀를 경호하는 천사들입니다. Это ангелы, которые служат для тех, кто получили спасение. 요한계시록 8장 3절로 5절에 반모섬에서 사도 요한이 기도할 때 보좌문이 열리고 천사들이 모든 기도와 찬양을 심부름하고 있는 환상을 보여주십니다. Значит, когда апостол Иоанн писал Откровение, он увидел действие Духа, действие ангелов и написал 8 главу с 3 по 5 стих. 우리가 실제로 기도하고 찬송할 때 천사들이 모든 것을 담아서 심부름합니다. Когда мы с вами по-настоящему молимся и славим Бога, тогда ангелы прилетают для того, чтобы служить нам. 출애굽기 14장 19절에 모세가 이스라엘 백성들을 광야길로 인도할 때에 앞서서 천사가 인도하고 뒤에서 천사가 보호하고 있음을 기록해 놓았습니다. Исход 14:19 Моисей пишет, что когда израильский народ шел по пустыне, тогда перед народом шел ангел Божий, и сзади народа тоже шел ангел Божий. 실제로 이 천사들은 우리의 삶 속에 역사하고 있습니다. На самом деле, вот такое же действие происходит и в нашей жизни. 예배가 얼마나 중요하냐? 시편 103편 19절로 22절에 보니까 다윗은 말씀이 선포되어지는 곳에 천군 천사가 동원된다라고 알고 누렸습니다. Насколько важно богослужение, что Давид писал Псалом 102, 19-22, что когда провозглашается Слово Божье, тогда ангелы выполняют поручения Божьи. 말씀을 이루는 천사들이 있습니다. Есть ангелы, которые выполняют Божьи поручения, исполняют Слово Божье. 하나님의 뜻과 계획을 이루는 천군 천사들이 있습니다. Значит, есть ангелы, есть также, значит, воинства, которые служат Ему, исполняют Его волю. 아수르 군대 18만 5천 명이 히스기야 왕이 다스리는 나라를 점령하고 왔을 때 히스기야가 기도했는데 주의 천사가 18만 5천 명을 다 죽인 내용이 열왕기하 19장 35절에 기록되어 있습니다. Четвертое царство, 19:35 сказано о том, что когда к царю Иезекия пришли большое войско, тогда Бог отправил небесного войска, которое было
многочисленнее, чем земное войско. 정확한 언약을 붙잡고 기도하는 히스기야에게 하나님은 모든 원수를 물리칠 수 있도록 천사들을 동원시키셨습니다. Для того, чтобы победить вот это земных врагов, Бог отправил ангелов царю Иезекии, чтобы всех их убить. 다윗은 시편 91편 11절에 천사들이 너희 가는 모든 길을 지킬 거라고 고백했습니다. И также Псалом 90:11 сказано, что Бог заповедал ангелам своим охранять нас на всех путях наших. 다니엘이 억울한 누명 쓰고 다니엘서 6장 22절에 사자굴에 갇혔을 때 하나님은 천사를 보내사 사자의 입을 봉하셨다라고 기록하셨습니다. Также Даниила 6:22 сказано, что когда Даниила кинули воров со львами, тогда Божий ангел закрыл пасть львам. 사도행전 12장에 베드로가 감옥에 네. 갇혔을 때에 성도들이 기도하고 있는데 호련히 주의 천사가 베드로를 깨우는 내용이 나옵니다. В Деяниях 19:17 сказано, что когда Петра схватили и бросили в темницу, тогда верующие ранее церкви молились, и пришел ангел, который вывел из темницы Петра. 11절에 베드로를 감옥에서 끄집어 내 가지고 마가다라방의 집 앞에까지 데려간 게 천사였습니다. И также, получается, в 21 стихе сказано о том, что ангел Божий привел к верующим его. 23절에 보니까 핍박하고 있는 헤롯에게 주의 사자를 보내사 벌레가 먹게 해서 헤롯이 죽었다라고 기록되어 있습니다. В 23 стихе сказано, что ангел Господень поразил Ирода, и его съели черви. 하나님의 말씀이 선포되어질 때는 주의 사자를 보냅니다. Каждый раз, когда исполняется Слово Божье, тогда Бог отправляет своих посланников, ангелов. 하나님의 자녀들을 보호하고 심부름할 때는 주의 천사들을 보낸다라고 기록되어 있습니다. А когда нужно защищать чад Божий, тогда Бог отправляет своих ангелов. 그리고 우리가 렘넌트 운동할 때 엘리사가 있는 도단성에 불병거를 동원한 것처럼 영적 싸움하는 곳에 하나님은 군 천사를 동원시킨다라고 약속되어 있습니다. И также, когда идет движение Ремнант, как вел Елисей движение в Ефраиме, и идет духовная война, тогда Бог отправляет воинство небесное, значит, огненные колесницы, как об этом сказано вот в 시공간 초월로 천군 천사들이 Писании. 동원되어져서 하나님 나라 일을 이루어가고 있습니다. Бог мобилизует ангелов, отправляет для того, чтобы они исполняли дела Божьего Царства. 그리고 다섯 번째는 그리스도 이름으로 이 사단의 세력을 결박할 수 있습니다. Далее, 5 пункт. Именем Иисуса Христа мы можем связывать действия сатаны. 성령께서 주시는 권세입니다. Это власть Духа Святого. 실제로 전도 현장 가면 왜 이 권세를 주셨는지 단번에 이해가 되어집니다. Если вы пойдете по-настоящему на места действия, тогда вы за раз поймете, почему нам дана была такая власть. 마태복음 10장 1절에 12사도를 불러가지고 전도 현장을 보내시면서 하시는 말씀이 귀신을 내어 쫓는 권능을 주셨다라고 말씀하셨습니다. А Марка 10:1 сказано, что Бог, то есть, вернее, Иисус, призвал учеников, отправил их на места действия и дал им власть изгонять бесов. 여기 중요한 내용이 전도 현장을 보낼 때 주신 약속입니다. Извините, Матфея, а не Марка. То есть Бог нам обещал дать власть изгонять дьявола. 누가복음 10장 19절에는 70명의 중직자를 현장에 보낼 때 주신 약속입니다. 귀신을 내어 쫓는 권능을 주셨다라고 말씀하십니다. И также в Луки 10:19 Бог обещал нам власть нам наступать на змей и скорпионов, изгонять силы тьмы. 여기서 중요한 단어가 뭐냐면은 전도 현장 갔을 때 나타나는 증거입니다. Но самое важное, что все это происходит когда? Когда мы с вами идем на места действия. 현장은 100% 사탄의 권세 아래 묶여 있기 때문입니다. Почему? Потому что место действия на 100% схвачено дьяволом. 그래서 예수님이 제자를 부르실 때 마가복음 3장 13절로 15절에 보니까 원하는 자를 부르사 보내서 전도도 하며 귀신을 내어 쫓는 권세를 줬다라고 기록되어 있습니다. Поэтому Марка 3 главе с 13 по 15 стих сказано, что Иисус призвал того, кого сам хотел, и потом отправил их на проповедь и дал им власть исцелять от болезней и изгонять бесов. 여기 보면은 보내사 전도도
전도 현장 갈 때 그 현장에 귀신이 장악하고 있으니까 이 권세를 가지고 무너뜨리라는 중요한 언약을 주셨습니다. И сказано, что он отправил их на проповедь и дал им власть изгонять бесов и исцелять. Почему? Потому что на местах действия полно бесов. 여기 누가복음 9장 1절에도 같은 내용이죠. 12사도를 부를 때 귀신을 떼어 쫓는 권위를 사도에게 주셨다라고 기록되어 있습니다. В Луки 9:1 сказано, что он созвал 12 учеников и дал им силу и власть над всеми бесами и врачевать от болезней. 그리고 우리에게 전도를 설명하시면서 마태복음 12장 28절에 귀신을 내어 쫓는 원리를 여기에 기록하고 있습니다. И также в Матфея 12 глава 28 стих сказано о принципе, как изгонять темные силы. 성령이 역사하면 귀신이 꺾이고 그 현장에 하나님 나라 임한다라고 기록되어 있습니다. Сказано, что если будет действовать Дух Святой, тогда будут рушиться силы тьмы, и на то место действия будет сходить Божье Царство. 부활하신 주님이 제자들에게 마가복음 16장 17절에 보니까 천하 만민에게 복음을 전파하라고 말씀하시면서 귀신을 내어 쫓는 권세를 주셨다라고 기록되어 있습니다. Марка 16:17 сказано, что воскресший Иисус сказал ученикам своим: «Идите, проповедуйте благую весть всякой твари, и вас будут сопровождать сии знамения, именем моим будете изгонять бесов, и будете говорить новыми языками». 저는 예수님이 왜 이 권세를 예수 믿는 우리에게 주셨는지 전도 현장 가서 확실하게 체험했습니다. Я на самом деле на месте действия по-настоящему испытала и поняла, почему Иисус дал нам такую власть. 제가 처음에 사역할 때 무속 현장을 많이 들어갔습니다. Когда я только начала свое служение, я очень часто ходила к шаманам. 그때는 저희 교회에서 거의 매일매일 현장 캠프를 했기 때문에 특별히 무속인들을 찾아가는 캠프를 많이 했습니다. Тогда в то время в нашей церкви каждый день проводили кемп, и мы очень часто ходили именно к шаманам. 여러분 아시죠? 무속인이 어떤 사람인지? Вы же знаете, кто такие шаманы, правильно? 귀신을 주인으로 모시고 살아가는 사람들입니다. Это люди, в которых бесы стали хозяинами. 그 사람들에게 가서 복음 전하고 기도했는데 이 흑암 세력이 꺾이고 무릎 꿇는 것을 현장에서 확인했습니다. Мы пошли таким людям, мы передавали им благую весть, мы молились, и мы своими глазами увидели, как эти силы тьмы рушатся. 귀신 들린 사람이 저를 보고 성령이 네 안에 있다, 빛이 있다, 네는 하나님의 종이다 이렇게 신분을 금방 알아맞추더라고요. Как только меня видели, шаманы сразу говорили, что в тебе есть Дух Святой, в тебе есть свет, ты раб Божий. 그리고 그 귀신 들린 사람들이 자기 주인을 모시는 신당이 있어요. 귀신을 모시고 있는 신당. И также, получается, вот этих людей, у шаманов, у них есть как бы то место, где они поклоняются вот этому бесу. 그 신당 своему. 구경하러 들어가도 되냐니까 절대 저보러 못 들어가게 했어요. И когда я спрашиваю у них, можно ли войти в ту комнату, где вы поклоняетесь вашему бесу, они говорят, нет, нельзя. 왜 그러냐니까 자기 몸주 신이 저보러 그 신당에 못 들어가도록 이렇게 귀에 날려줬다라는 거예요. Не поняла. 귀신이 제가 Мгм. 신당에 못 들어가도록 알려줬다고요. Но бес им сказал мне, что нельзя этого делать. Они так отвечают. 그리고 이제 제가 전보러 왔습니다 하고 사주팔 생년월일을 넣었는데 그 사람들이 귀신을 부를 때 휘바람을 안으로 이렇게 불러드리거든요. Модераторы. 귀신을 부를 때 휘바람을 아하. 안으로 불러서 접신을 하는 거예요. В общем, как-то они принимают бесов, как-то шаманы вот эти принимают бесов. 주술사들이 막 이렇게 주문을 외우고 어떤 행동을 취하면서 접신을 하는 그 행위를 해요. А вот гадалки, они как-то какой-то обряд проводят для того, чтобы принять беса. 어떤 사람은 이렇게 방울을 막 울리면서 노래를 부르면서 접신을 하는 행위가 있어요. Есть такое, как бы, устраивает такое действие, когда какие-то песни поют, в общем, какие-то там пляски устраивают, и для того, чтобы принять беса. 어떤 사람은 우리가 잘 못 알아듣지만 자기만의 주문을 계속 외워가지고 신이 탁 들어오게 하는 접신하는 방법이 있더라고요. Но есть люди, которые просто так принимают, просто однажды в него вошел злой дух, и все. 근데 제가 그 현장에 갔는데 휘바람이 안 불어지고 접신이 안 되는 거예요. Но вот когда я отправлялась на места действия, где происходили вот такие вот обряды по принятию бесов,
люди не могли принять бесов. 제가 전도사라는 신분을 감추고 갔었거든요. Я вообще, когда отправлялась вот на такие мероприятия, не говорила, что я проповедник. 내가 예수 믿는다라고 말하지 않고 전보러 왔다라고 갔어요. Я приходила и вообще не говорила никому, там, верьте в Иисуса, я ничего не говорила. 그 귀신이 내 안에 있는 성령을 단번에 알아봤습니다. Но бес сразу знал, что во мне есть Дух Святой. 아무리 신을 불러도 그 자리에 그 몸주 신이 안 임하는 거예요. Как бы там ни плясали вот эти шаманы, гадалки, не пытались призвать своих там бесов, не происходило ничего. 그래서 제가 그분들에게 복음을 전한 내용, 복음을 이렇게 많이 전했습니다. И поэтому, так как они видели, что ничего не происходит, я начала и потом передавать благую весть. 진짜 신이 대물림 되더라고요. Я им сказала, что на самом деле вот это шаманизм, он все передается следующему поколению. 진짜 마귀 자식으로 살고 있어요. Сказала, вот вы сейчас живете жизнью чада дьявола. 마귀를 숭배합니다. Вы поклоняетесь дьяволу. 실제로 귀신이 몸에 실리면은 귀신이 시키는 대로 말하고 행동해요. Если бес входит в вас, тогда вы будете делать так, как вам бес скажет. 그래서 기도를 게으리하거나 귀신이 시키는 대로 안 하면은 계속 영적으로 정신적으로 막 괴롭혀요. Если вы не будете делать то, что вам скажет бес, тогда вы постоянно будете страдать психически и плотски. 실제로 육신의 병을 막 가져다 줘요. Бесы будут давать вам болезни. 자식들을 재앙 속으로 막 몰아가요, 귀신이. И также бесы эти будут приводить ваших детей к погибели. 그리고 100% 할머니가 무당이었는데 엄마가 무당이었고 자기가 무당됐다라고 운명을 거슬릴 수 없었다라고 고백했어요. И на самом деле вот эти люди, которые жали прям беса, они говорили, да, на самом деле у меня бабушка была шаманкой, мать была шаманкой, и я просто не могу выбраться из своей судьбы. 그래서 우리가 복음을 전하고 전도하는 이유는 사단의 권세 아래 묶여 있는 영혼들을 살려내야 되기 때문입니다. Поэтому для чего мы должны с вами проповедовать? Для того, чтобы спасти те души, которые находятся под властью дьявола. 우리에게 천국 시민권을 주셨습니다. Также у нас дано нам гражданство Божьего Царства. 우리 안에 있는 성령이 우리가 천국 시민권을 소유했다라는 보증이 되어집니다. И Дух Святой является гарантией того, что мы с вами обрели гражданство Божьего Царства. 빌립보서 3장 20절에 바울이 나의 시민권은 하늘에 있다 이렇게 고백하죠. Филиппийцам 3:20 Павел говорил, наше жительство на небесах. 누가복음 10장 20절에 귀신이 항복하는 거 기뻐하지 말고 네 이름이 하늘나라 생명책에 기록되어 있음을 기뻐하라고 예수님이 제자들에게 메시지했습니다. В Луки 10:20 Иисус сказал ученикам, не радуйтесь тому, что духи повинуются вам, но радуйтесь тому, что имена ваши записаны на небесах. 요한계시록 3장 5절에 사도 요한은 우리 이름이 하늘나라 생명책에 기록됐다라고 말했습니다. И также Откровение 3:5 апостол Иоанн говорил, что имена наши записаны в книге жизни. 모세가 범죄한 이스라엘 백성들을 놓고 기도할 때에 자기 이름을 생명책에 빼서라도 언약의 백성들을 용서해 달라라고 기도했습니다. И также, когда Моисей молился за согрешивший израильский народ, он просил Бога, чтобы Бог вычеркнул его имя из книги жизни, но записал туда имена израильского народа, об этом сказано Исход 32:32. 기도하던 다니엘이 우리의 이름이 하늘나라 생명책에 기록됐다는 사실을 알고 있었습니다. Молящийся Даниил точно знал, что наши имена записаны в книге жизни Даниила 12:1. 마지막으로 말라기 3장 16절에 말라기 선지자가 우리의 이름이 하늘나라 기념책에 기록되어 있다라고 알고 있었습니다. И также Малахия 3:16 Малахий говорил, что наши имена записаны в памятной книге. 우리는 이 땅에 사는 동안에 천국 시민권을 소유해서 살아갑니다. Мы с вами живем на этой земле, но мы имеем с вами гражданство Небесного Царства. 그래서 우리의 사명이 다 끝나는 날 우리는 천국으로 이사 갑니다. И когда наша миссия на земле заканчивается, мы с вами переезжаем в Царство Небесное. 우리는 이 땅에 사는 동안에 예배와 기도를 통하여서 하나님 나라의 축복을 누리다가 갑니다. Но на этой земле мы можем с вами наслаждаться благословением Небесного Царства через богослужение и молитву. 그리고 우리는 하나님의 나라의 일들이 이루어지도록 하나님의 나라를 이루는 전도와 선교의 사명을 감당하다가 그 사명 끝나면 하나님 우리를 천국으로 불러가십니다.
Когда мы с вами полностью исполним свою миссию по проповедованию и миссионерству, когда мы полностью исполним свою миссию по исполнению по делу Божьего Царства на этой земле, тогда мы с вами переезжаем в Царство Небесное. 하나님의 자녀는 언제 죽냐? 사명이 끝나야 죽습니다. Когда умирает Божье чадо? Оно умирает тогда, когда его миссия на земле закончена. 하나님이 언제 우리를 천국으로 데려가느냐? 사명이 끝나야 데려가십니다. Когда Господь возьмет нас в Царство Небесное? Тогда, когда наша миссия будет закончена. 그래서 우리의 마지막 사명은 세계 복음화입니다. Поэтому наша с вами последняя миссия – это всемирная евангелизация. 우리 안에 있는 성령께서 날마다 세계 복음화 할 수 있도록 증거를 주십니다. Дух Святой, который пребывает внутри нас, каждый день дает нам свидетельство того, для того, чтобы мы могли совершать проповедование и миссионерство. 하나님이 아브라함을 부르실 때 세계 복음화의 언약을 약속하셨습니다. Когда Господь призвал и Авраама, Он дал ему завет всемирной евангелизации, Бытие 12 глава, с 1 по 3 стих. 그래서 저와 여러분의 가문은 세계를 복음화할 팀입니다. Поэтому наш с вами род является командой всемирного миссионерства. 아브라함에게 너로 말미암아 모든 족속이 복을 받을 거라 약속하셨는데 아브라함, 이삭, 야곱, 요셉을 통하여 성취되어졌습니다. Бог призвал Авраама и дал ему обетование, что через него благословятся все племена земные, и Бог это обетование исполнил через его потомков Исаака, Иакова и Иосифа. 부활의 주님이 감남산에서 제자들을 모아놓고 모든 족속으로 제자 삼으라 약속하셨습니다. Далее Матфея 27 глава с 18 по 20 стих. Воскресший Иисус призвал учеников на гору Илионскую, и там Он им сказал, чтобы они шли ко всем народам. 러시아 나라에 세계를 복음화할 제자가 숨겨져 있습니다. В России сокрыты ученики, которые будут совершать евангелизацию в России. 그 제자를 통하여 가문이 살아나고 지역이 살고 러시아 나라가 살고 더 나아가 237 5천 종족이 살아납니다. Через этих учеников будут оживать их семья, их род, будет оживать их район, и также будет оживать Россия и весь мир. 그래서 우리는 세계 복음화를 어떻게 하느냐? 성경적인 전도 방법을 가지고 세계 복음화해야 됩니다. Как мы с вами будем совершать всемирную евангелизацию? Мы с вами будем совершать евангелизацию по библейскому способу. 마가복음 16장 15절로 20절에 보니까 떠나 만민에게 이 복음을 전파하라고 말씀하셨습니다. Марка 16 глава с 15 по 20 стих сказано, что мы шли ко всей твари и проповедовали Евангелие. 믿는 자는 구원을 받고 믿지 않는 자는 정죄를 받으리라 말씀하셨습니다. И сказано, что все, кто поверят, спасен будет, а те, кто не будет веровать, осужден будет. 사도행전 1장 1절로 11절에 특별히 8절에 하나님이 주신 힘을 가지고 그리스도의 증인 될 거라고 약속하셨습니다. И также Деяние 1 глава с 1 по 11 стих, особенно в 8 стихе сказано, что Бог делает нас свидетелями. 예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅 끝까지 그리스도가 증거되는 것이 성삼위 하나님의 여정입니다. Триединый Бог будет вести нас по пути, чтобы мы стали свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее и Самарии и даже до края земли. 마태복음 24장 14절 제가 제일 좋아하는 성경 구절입니다. Больше всего на свете, больше всего из всех стихов я люблю Матфея 24:14. 이 천국 복음이 Да, сие Евангелие Царствия. 저는 그 첫 단어를 읽는 순간 너무 감격을 받아요. 이 천국 복음이 Я вот получила большое впечатление от этого словосочетания. Сие Евангелие Царствия. 야 정말이구나. 하나님이 영세전에 천국 복음을 준비하셨구나. Я поняла, на самом деле Бог вот эту благую весть, это Евангелие подготовил еще до сотворения мира. 모든 민족에게 증언되기 위하여 온 세상에 전파되리니. Будет проповедовано по всей вселенной, во свидетельство всем народам. 237 나라 5천 종족 속에 이 복음이 증거되는 게 지금 세계 복음화의 시간표입니다. Сейчас именно и есть расписание всемирной евангелизации, когда это Евангелие Царствия проповедуется по всей вселенной всем народам и во всех странах. 그제야 끝이 오리라. И тогда придет конец. 하나님은 세계 복음화의 중심으로 지구를 돌리고 있구나. Бог вращает всей землей в соответствии с всемирной евангелизацией. 이 지구의 정치, 경제, 문화, 종교의 모든 조직을 세계 복음화의 여정 속으로 인도해 가고 있구나.
И все системы, которые есть в этом мире, политические, экономические, культурные, все они тоже движутся в соответствии со всемирной евангелизацией. 하나님은 세계 복음화를 이루시기 위해서 당신의 교회를 세우셔서 이 복음을 증거하게 하시는구나. Ради всемирной евангелизации Бог утвердил вашу церковь и движет ее в соответствии со всемирной евангелизацией. 그래서 세 가지의 뜰이 없었던 스룹바벨 성전을 하나님이 무너뜨리고 솔로몬 성전을 무너뜨리시고 마지막 헤롯 성전을 무너뜨리셨구나를 알게 됐습니다. И поэтому я поняла, что Бог разрушил храм Соломона, храм Зарававеля, храм Ирода. Почему? Потому что в них не было 3 дворов. 그래서 교회는 이방인의 뜰을 준비해야 되는구나. Поэтому церковь должна подготовить двор для язычников. 교회는 치유의 뜰이 있어야 되는구나. В церкви должен быть двор для исцеления. 교회는 아이들의 뜰을 준비해야 되는구나. И также церковь должна подготовить двор для детей. 이걸 교회가 준비하지 않으면 하나님은 그 교회를 문을 닫는구나. Если церковь не подготовит эти 3 двора, тогда Бог закроет такую церковь. 유럽이 지금 다 교회 문 닫았잖아요. В Европе сейчас церкви закрываются. 미국이 문을 닫아가고 있습니다. И в Америке. 저희 한국도 미자립 교회가 엄청 많습니다. И в Корее тоже очень много зависимых церквей. 그래서 하나님이 우리에게 금토의 시대를 만들어서 미래를 준비하라고 말씀하고 계신 겁니다. То есть не самостоятельных церквей. И поэтому Бог нам сказал, чтобы мы открыли эпоху с пятницы по воскресенье и готовились к будущему. 20, 30, 20, 80 시대를 살아가야 될 우리 후대들은 심각한 영적 문제 시대를 만나게 될 겁니다. Почему? Потому что наши потомки, которые будут вести активный образ жизни с 30-х по 80-е годы, столкнутся с очень сильными духовными проблемами. 앞으로 우리 후대가 성인이 되어져서 신앙생활을 하는 그 시대는 모든 차별금지법이 전 세계적으로 통과되는 시대가 올 겁니다. Когда наши ремнанты подрастут и будут уже взрослыми людьми, именно в те годы по всему миру распространится закон антидискриминационный закон. 여기 마태복음 24장 1절부터 쭉 읽어보면은 모든 민족이 미워하는 시대가 올 거라고 기록되어 있습니다. В 24 стихе, в 24 главе Матфея сказано, что придет такое время, когда все народы будут ненавидеть за имя Христа. 하지만 이 천국 복음이 다 증거되고 난 후에 예수님이 재림주로 심판주로 서실 거라고 약속되어 있습니다. Но все равно Господь обещает, что когда Евангелие будет проповедано по всей вселенной, тогда придет конец. 우리 단체는 237 5천 종족을 복음화할 절대 언약을 가지고 있는 단체입니다. Наша организация имеет абсолютный завет всемирной евангелизации. 하나님의 소원을 언약으로 잡고 있습니다. Мы держимся за Божье желание, как за завет. 제가 섬기는 우리 세원교회는 처음부터 지금까지 세계 복음화라는 언약을 붙잡고 저희 목사님과 우리 교회 제자들이 한 마음으로 지금 가고 있습니다. Наша церковь с самого начала, с самого ее открытия и до сего дня держится за евангелизацию мира, и с одним сердцем мы со всеми учениками вместе движемся в этом направлении. 제가 처음에 몇 년 전에 우리 선교사님이 우리 담임 목사님을 통해 저에게 러시아 나라에 복음 메시지를 해줬으면 좋겠다 했을 때 이 언약이 성취되는 시간표를 하나님이 나에게 주시고 있구나를 확인했습니다. И когда несколько лет назад вот миссионер ваш Чой, Даниил и также мой пастор сказали, что нужно будет передавать слово в российской семинарии, я поняла, что в моей жизни наступило расписание, когда вот этот завет Матфея 4:14 исполняется. 저는 세원교회 부교육자이기 때문에 예전에 중국에 선교를 3번 가고 한 번도 선교 현장을 가본 적이 없습니다. Так как я являюсь младшим пастором, поэтому я ни разу не ездила на места миссионерства. 하나님이 저에게 처음으로 파송시킨 현장이 중국이라는 소수 민족이 살고 있는 선교 현장에 3번 선교를 간 적이 있습니다. Но однажды Бог меня отправил на место действия в Китае, где есть малые народности китайские. 그래서 하나님 저는 어떻게 세계복음화의 응답을 받을까요? 기도하고 있는데 그때 마침 코로나가 터졌습니다. И это было перед коронавирусом еще. И когда я молилась и просила Бога, как же мне совершать евангелизацию мира, как мне передать благовестие вот этим народам, но случился коронавирус. 그때 당시 성도들이 예배당에 와서 교회를 할 수 없는 상황이 됐습니다. И были такие обстоятельства, что даже нельзя было собираться в церкви для того, чтобы преподнести богослужение. 주일학교 아이들도 교회에 와서 예배할 수 없는 상황이었습니다.
И даже детям нельзя было приходить на воскресную школу. 그때 담임 목사님께서 주일학교 아이들에게 유튜브를 열어서 메시지를 올려줘가지고 집에서 예배 드리도록 시스템을 만들어라 이렇게 말씀하셨습니다. И тогда пастор сказал нам, чтобы мы создали систему и выкладывали Слово Божье в YouTube, чтобы дети могли смотреть это, слушать Слово Божье и приносить богослужение дома. 지금 제가 메시지를 심부름하는 유년부 교실은 이런 영상이 없습니다. Ю- ю- 교육관에는 이런 영상 시스템이 없어요. Сейчас у нас нету такой системы. 본당에만 이렇게 영상 시스템이 있습니다. Пондан? 대예배 드리는 이 Мгм. 본당에만 Мгм. 영상 시스템이 설치되어 있어요. Ага. Получается, сейчас в детском служении нету такой системы трансляции, есть только на взрослом богослужении есть трансляция. 그래서 러시아 선교사님이 저에게 연락이 왔을 때 제가 그때 붙잡은 언약이 미디어를 통하여서 나는 세계복음화의 실제적인 응답을 누려야 되겠구나 이렇게 제가 응답받았습니다. И вот когда меня ваш миссионер попросил, чтобы я передавала слово в России, я поняла, что на самом деле мы должны получить ответ и через систему медиа проповедовать Слово Божье. 저는 지금도 기도하고 있습니다. Я сейчас до сих пор молюсь этой темой молитвы. 저의 첫 번째 기도 제목은 미디어를 통하여서 통역을 해가지고 이제 전 세계 현장에 복음이 전달되도록 그 응답을 내가 받았으면 좋겠다라는 기도 제목이 저에게 있습니다. Первая молитвенная тема у меня есть такая, что я молюсь, чтобы могла проповедовать Слово Божье через онлайн, через медиа, чтобы были переводчики, которые помогали мне это делать. 그래서 선교사님이 저에게 연락 주셨을 때 이건 하나님이 주신 응답이다. 내가 러시아 나라 못 가지만 이 미디어를 통하여 시공간 초월로 복음 메시지를 전달할 수 있구나. 저에게는 가장 큰 응답이었습니다. И когда мне позвонил ваш миссионер и попросил меня, чтобы я передавала слово в вашей семинарии, я получила огромную благодать. Я поняла, что Бог мне дал такой огромный ответ, чтобы я могла передавать Слово Божие в России, хотя я не могу туда поехать. 그래서 제가 우리 교회 영어를 좀 하시는 분한테 이렇게 부탁을 해가지고 녹화를 했습니다. Я попросила наших, вот у нас есть верующие в нашей церкви, которые говорят по-английски, я попросила их 나는 записывать. 구원의 길을 영어로 녹화해서 유튜브에 올리고 싶다. Я попросила их, что я говорю, хочу записать спасение, чтобы он был с переводом на английский язык, и попросила их сделать вот такое видео. 그분이 저를 도와주셔서 토요일마다 녹화를 합니다. И вот этот человек помог мне, и каждую субботу мы с ним записываем такие видео. 그래서 유튜브에 올려놓습니다. И выкладываем это видео с переводом на YouTube. 제가 이 러시아 강의하면서 우리 미디어를 담당하는 안수 집사님한테 다른 영상은 안 올려도 되는데 구원의 길 영상은 러시아로 통역된 것을 꼭 유튜브에 올려달라 몇 번을 부탁한 적이 있습니다. И вот когда сейчас тоже вот мы слушаем в семинаре, да, я передаю лекции, у нас есть рукоположенный диакон, который занимается трансляцией. Я его не прошу, чтобы он все видео выкладывал в YouTube, но я прошу, чтобы он записывал «Путь спасения» с русским переводом, чтобы его можно было выложить в YouTube. 구원의 길을 러시아로 통역해서 녹화해서 올려놓는 거죠. Поэтому мы его тоже выкладываем в YouTube «Путь спасения» с переводом на русский язык. 그리고 저의 세 번째 기도 제목이 스페인어를 하는 사람을 만나서 구원의 길을 녹화해서 유튜브에 올리는 겁니다. И поэтому у меня есть еще третья тема молитвы, чтобы Бог дал встречу с человеком, который говорит на испанском языке, чтобы можно было выложить «Путь спасения» с переводом на испанский язык. 그리고 중국어를 할 수 있는 분하고 녹화해서 다시 중국어를 구원의 길로 올리는 게 저의 세계복음화의 미디어의 기도 제목입니다. И также молюсь для того, чтобы Бог дал встречу с человеком, который может переводить на китайский язык, чтобы можно было выложить тоже «Путь спасения» на китайском языке. Вот такие у меня темы молитвы относительно всемирной евангелизации. 다른 분들은 제가 이 말하면 못 알아들을 수도 있는, 이해할 수 없을 수도 있는데요. 제가 하나님과 맺은 이면 계약이 미디어를 통하여서 세원 강단을 통해 선포됐던 복음 메시지가 세계 현장에 흘러 들어가는 응답을 달라고 집중 기도하고 있습니다. Может быть, другие люди меня не понимают, но это тот завет, который я заключила с Богом, это мой именной завет. И я молюсь так, чтобы Бог через медиа мог это Слово Божье, благую весть, и также Слово, которое провозглашается с кафедры Церкви Савон, Бог мог распространять по всему миру. 제 마음속에는 제가 시골에서 살고 있지만 제 가슴에는 세계 복음화가 담겨져 있습니다. Несмотря на то, что я живу в деревне, но в моем сердце находится всемирная евангелизация. 저는 외국어를 잘 못합니다. Я не знаю вообще иностранные языки. 그래서 저는 기도합니다.
언어를 통하여 세계 현장에 복음 전할 수 있는 시스템을 달라고. Поэтому молюсь Бога и прошу, чтобы Бог дал встречу с переводчиками, чтобы мы могли совершать именно евангелизацию. 그리고 마지막으로 제가 렘넌트를 놓고 기도할 때 세 가지 기도 제목 가지고 기도합니다. И также я молюсь за ремнантов, тоже имея 3 темы молитвы. 복음화가 되게 해달라고. Я прошу, чтобы Бог евангелизировал их. 제일 중요한 기도 제목이죠. Это самая важная тема молитвы. 그리고 두 번째가 세계화 될 수 있도록 우리 렘넌트에게 역사해 달라고. И также я прошу Бога, чтобы Он их глобализировал. 그리고 전문화 되어지는 전문성의 응답을 달라고. И также прошу, чтобы Бог дал им ответ профессионализма. 세계복음화의 키는 복음화, 전문화, 세계화입니다. Значит, чем можно евангелизировать мир? Евангелизация, глобализация и специализация. 그래서 제가 렘넌트에게 해줄 수 있는 것은 복음화 될 수 있도록 복음을 반복하고 지속해서 심부름해 주는 겁니다. Поэтому я постоянно повторяю ремнантам благую весть для того, чтобы евангелизировать их. 그래서 제가 우리 렘넌트들에게 이렇게 외국어를 많이 배우라고 말합니다. 전 세계 현장에 정확한 복음 메시지 전달해 줘야 되니까. И также я заставляю ремнантов, настаиваю на том, чтобы ремнанты учили иностранные языки для того, чтобы они передавали благую весть по всему миру. 너희들은 통역 없이 외국어로 다 복음 전할 수 있도록 준비하라고 기도 제목을 줍니다. Я им даю тему молитвы и говорю, вы должны молиться для того, чтобы вы могли уже ехать на места действия без переводчиков и самостоятельно передавать там благую весть. 마지막으로 보좌의 달란트를 찾아서 그 전문성을 전문화시켜서 마음껏 세계 복음을 할 수 있도록 기도하고 있습니다. И также я молюсь, чтобы ремнанты выявили свой талант, который дан с престола, для того, чтобы они выявили свою специализацию, обрели ответ специализации и вдоволь наслаждались евангелизацией мира. 제가 기도하고 잠깐 쉬도록 하겠습니다. Давайте я помолюсь и отдохнем. 하나님 세계 복음화의 언약을 우리에게 허락하심 감사합니다. Мы благодарим Тебя за ответ именно евангелизации. 그리스도 안에 있는 신분 권세 가지고 마음껏 세계 복음화의 축복을 누릴 수 있도록 인도하여 주옵소서. Господь, веди нас и позволь нам вдоволь наслаждаться своим старостом и властью для того, чтобы мы совершали всемирную евангелизацию. 살아계신 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. 아멘. Молилась во имя живого Господа Иисуса Христа.